Morías para que vas a matar a este. Cuidado, Gis. Morias para las que vas más a tu danestín. Y perpida de Martanin. Valin. Tajitero, Valin. Y psúte.
Великолепность. Господин, господин, подойди. Επέρασε. Ελία μη μέγεις την εκδόση. Άνιδε με. Φαχέχμενο. Μη. Χόχερτια. Μόριας παρασκευάσματα του Δανεστή. Ω! Φαχέχμενο. Νούνε σχέδε. Ода Льву Великой Римской империи. Идиоты, орам гулими. Oi, tis meisonos afrosinis. Τι συμβάνεστι. Έδες, λέξον μου. Пришли из Балагрея и вцепились в меня. Стали требовать налоги за год. А за отказ сожгли мой дом. Уверен, что это люди Леандра. Моя жена умоляла, чтобы я не перечил ему. Как в воду глядела. Леандр ответит. Даю слово. Даешь слово, Диокл? А кто вернет мне урожай? Кто вернет мое стадо? Ты бесполезен, как и все. Даю слово. И чем же наш безупречный магистрат не угодил тебе, египтянин? Меня прислала Проксила. Я Баек. Она в порядке? Тяжело жить, когда твои земли оскверняет Флавий. Я иду по его кровавому следу из самой Сивы. Так это правда? Да. И он готов развязать войну. Еще один тиран. Нет египтянам покоя. Война сменяется войной. Флавий превратит Египет в огромную могилу. Он правит из Акрополя, но там полно римлян. Молюсь, чтобы боги помогли тебе, Баек. А мне нужно унять его пса, магистрата Леандра. Найди меня, если вновь окажешься в Кирене. Спасибо, Диокл. Душа моего сына должна обрести покой. Ой, тис мейзонос афросин. Антропеи эплавеос. Гарди пратим катафисион. Мы не нуждаемся ни в кредо, ни в доктрину. И мы не прячемся в тенях. Мы всегда на виду. Идиодин. Апа, певиан. Ти ун егоне. О, галос, эвге. Нунес хедес. Хранит основателя. Филакит, прошу. Ты ведь защитник. Сделай что-нибудь. Судьба основателя в опасности. Мементо кодо пиаве! Имимане! Ультимен код! Тентасет!
Sic, recurre ad mulierum. Si stai, stai su e non muovere. Non li teivi. Murs e con l'uno di sopra. Voilà. Lames, coolness. Думаешь, я не чувствую, как ты рыщешь в тенях баек из сивы? Я шел по твоим следам, жуткой дорогой смерти и безумия. Молись! Ты ответишь за смерть Хему, Флавий! Нет, египтянин. Сейчас ты падешь ниц пред своим богом! И друзей! Почему ты не убил меня тогда, в Александрии? Хватит фокусов! Моего сына снова прячется в храме. Помню, твой друг Хипзефа тоже долго упрямился, как и твой сын.
Твое время в этом мире истекло! Все твои предшественники сдались. И ты тоже сдашься. Мои возможности. Моя сила. Ты не чувствуешь? А ты жалкий. Верблюды и верблюжьи дети. Египет такой. Хватит! Сразимся! Из-за тебя мой сын не обрел покой! Я вырву твое сердце! Ты совсем не бог! Обычный смертный! Флавий! Моего сына! Единственный поступок в жизни, о котором я не жалею. Ты не обретешь покой! После его смерти орден склонился передо мной. Цезарь тоже. И весь Рим. Мне подчинилась империя тысяч, и каждый из них превосходил своих предков. Ну же, убей меня! Ты трус! Не трать время зря! Я не могу! Я с тобой, мама. Нет. Я потеряю тебя. Не навсегда. Мы встретимся с тобой в полях Иалу. Если реликвия сгинет. А я должна знать, что наш сын обрел покой.
Нельзя! Это он мовере!